Прости меня, папа. За что, милый? За тот день, когда ты приехал в Москву. Я забыл об этом, Давид. Я помню. Очень хорошо помню, папа. И хуже всего, что мне никогда не придется выйти на сцену большого зала консерватории. Прости меня, папа. Твоя мечта не сбудется. Глупый. Глупо это сбылось. Теперь не важно, кто выйдет на сцену большого зала консерватории, ты или твой маленький сын. Ах, как он будет гордиться тобой. И он скажет людям: это мой папа сделал из меня то, что я есть. Мой папа — герой войны, награжденный орденами и медалями. И, может быть, милый мой, я сейчас скажу глупость, но, по-моему, именно это и есть та родина, за которой ты воюешь. Разве не так? Так, папа. Кстати, меня давно мучает один вопрос. Как-то раз из моего альбома пропало 3 открытки. И ты мне сказал, что не брал их. Я солгал тебе. Я их взял. Надеюсь, Давид, что это никогда больше не повторится. Ложь для меня страшнее всего на свете. Наверное, потому что я сам слишком часто лгал. Мне пора. Ты уходишь? Мне пора. Папа. Может быть, я тебе приснюсь.